Всем привет! Сегодня хочу снять такой ролик, как избавиться от кашля за 5 минут. Вроде бы такое незначительное, но сейчас осень, много болеют, и хочу порекомендовать вот такое вот. Недавно я стоял на остановке, кашлял, скажем так. Подходит ко мне дедушка и говорит: что ты кашляешь, мучаешься? Зайди в любое вон кафе, выпей хорошего коньяка. Немножко, говорит, хоть грамм 20, и увидишь, кашлять не будешь. Ну что вы думаете, я попробовал. И это работает. Хочу еще сказать, что это все уже испытанное, это не вчерашнее. Кто кашляет, возьмите ложку столовую, налейте туда коньяка, подержите немного во рту, так минут, скажем, секунд 5, там посчитал умственно, раз, два, три, четыре, 5, и глотнул этот коньяк. И вы увидите, кашель проходит аж бегом. Вроде бы все такое простое. Это все испытано уже, и на себе испытывал, и на своих близких испытывал, и на друзьях. Если кому-то звоню, говорит, болею, там кашляю, говорю, возьми, выпей коньяка. Это, скажу вам, это работает. Можете это все попробовать на себе. Но единственное, что хочу добавить, что после того, как вы выпили коньяк, кашель у вас проходит. Это 100%. Может еще где-то там кашельнуть, выплюнуть еще разок, но на этом кашель прекращается. Но если вы после того, как выпили коньяк, употребляете воду, чай или пищу, после этого нужно опять выпить ложечку коньяка. Вот такой вот ролик. Не болейте, попробуйте на себе. Скажу вам, это работает 100%. Это лучше, чем работать на аптеку.